На конкурс дети читают стихи. Разгаянна, да, 17 лет. Муниципальное общеобразовательное учреждение. Павловская средняя общеобразовательная школа. Муса Джалил. Они с детьми погнали матерей, и яму рыться ставили. А сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись колосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченный. Мутный дождь гудел в листве соседних рож. И на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг другу с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля и в последний раз детей поцеловало. В последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумен. Гневно бушевала его листва, спущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складке платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна, как не лишится ей рассудка. Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет, и как лист держать не может дрожи, дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама. Пусти меня, пусти, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос стона. И в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты больно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтоб тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и заолела кровь по шее лентой, красной извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах. Заплакала земля в тоске глубокой. И сколько слез, горячих и горючих. Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское. Ты миллионы лет свела для нас. Но испытала ты хотя бы раз такой позор и варварство такое. Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотали жадно, кровь наших матерей.